Никого не хотел обидеть, только будто в дурном страшном сне. Где-то я уже все это видел, наперед все известно мне. Повторяется снова и снова вереница забытых дней, список глупостей и ошибок, совершенных в жизни моей. Наша память – сложная штука, если совесть, конечно, есть. Возвращает нас в те мгновения, где порой мы теряем честь. Как сберечь, что не растеряли? Кто научит? Подскажет пусть. Ах, как хочется человеком завершить этот трудный путь. Память мстит нам душевною мукой за грехи наши и дела, а исправить уже невозможно. Слишком поздно, ведь жизнь прошла. Ах, как хочется, чтобы дальше без ошибок пройти свой путь, чтобы не было в жизни фальши, чтоб понять нашей жизни суть. Но никак в этом мире грешном не прожить без греха ни дня. Жизнь проходит моя неспешно, и опять согрешаю я.